Смотрите в будильнике. Новый звериный баттл с Антоном Пальчиковым. Трижды мама Елена Михайлова расскажет, как сделать картину из пластилина. Ну, конечно, на первом месте пластилин, к которому мы привыкли еще с детства, так сказать, с советских времен. Это обычный пластилин. Для того, чтобы его размять, нужно приложить усилия. Все это и не только сегодня в будильнике.